Ребята, вы только посмотрите, что я здесь опять натворил. Ёк-макарёк. А что это у нас? А это у нас резная каменопечь с хлебной камерой по-белому. Сделана у нас из витебского кирпича. Есть у нас вот такие вот элементы, как угловые кирпичи, вот эти вот капельки. Это все ручная работа. Вот эти вот консоли, вот здесь вот эти переходики. Все ручная работа. Там вот консоли, вот эти вот 4 тоже ручная работа. Заводской кирпич здесь только вот получается вот эти вот такие вот красивые карнизные. Только вот из такого вытащили угловые вот такие. Имеется у нас здесь вот такая большая панорамная дверь с большим стеклом. Кратки. Вот шамотное ядро. Там вторичный дожик. Здесь у нас сама хлебная камера по белому. Перекрыта здесь чугунным листом. Здесь сделал вытяжку. Вот. И здесь у нас также имеется подача воздуха из подвала. Здесь основная задвижка и задвижка прямого хода. Ну и задвижка поворотных шибр. Так что вот такая вот красотка у нас получилась. А самое главное, очень многофункциональная. Вот. Чтобы не затягивать ролик про функционал, расскажу попозже в следующем ролике. Но вы оцените работу. Если понравилось, поставьте лайк, подписывайтесь. Если вам надо печь, то у меня на аватарке есть контакты. Пишите в личку, звоните. Всем отвечу. Всем спасибо за внимание.